Добрый день и взрослым, и детям, всем-всем-всем на белом свете. Новый год ведь на планете, значит время ждать чудес. Значит время собираться, дружно за руки всем взяться. Только я должна признаться, Дед Мороз исчез. Вы его не видели? Нет! Поняла я, в чем секрет. И прибудет скоро дед. Дружно крикнем раз, два, три. Дед Мороз, к нам приходи. Давайте вместе. Раз, два, три. Дед Мороз, к нам приходи. Нет, не получается. Видимо, он немного опаздывает. Подождем его чуть-чуть, ладно? Друзья мои, сегодня вы присутствуете на отчетном концерте фортепианного отделения «Декабрьская метель». И в честь этого прекрасного события пусть прозвучат громкие аплодисменты. Прежде чем начать концерт, я хочу предоставить слово директору детской школы искусств Наталье Николаевне Любимовой. Добрый вечер, дорогая наша Снегурочка, добрый вечер, ребята, уважаемые родители, преподаватели. Разрешите всех сегодня в этот замечательный декабрьский вечер поздравить с наступающим Новым годом. Пусть 25-й год для всех будет более успешным, более удачливым, пусть все мечты, о которых вы мечтаете, сбудутся обязательно. Все подарки, которые вы заказали Дедушке Морозу, обязательно к вам доедут. Дедушка Мороз пусть сегодня придет и вас лично поздравит. Ну а здесь сегодня в присутствии наших уважаемых родителей, всех преподавателей фортепианного отделения и всех ребят, которые учатся на фортепианном отделении, я хочу выполнить еще одну миссию. У нас на отделении фортепиано совершенно недавно был юбиляр. Лиль Васильевна Бурова отмечала свой очередной 18-летний юбилей. Лиль Васильевна, мы сегодня в присутствии всех и родителей, и учеников. Лиль Васильевна — это наш старший сотрудник, который много-много лет работает в нашей школе, уже выпустила не одно поколение наших учеников, уже учеников многих внуков выпустила. Поэтому мы с ней очень долго-долго вместе работаем, и мы сегодня хотим от всех от нас поздравить вас с прошедшим юбилеем, пожелать вам только здоровья. Спасибо. Вот пусть будете вы здоровы, счастливы, и все у вас будет хорошо. Этот замечательный, такой красивый цветочный букет и немножко приложение к этому букету. И пусть это вас порадует, принесет вам теплоту в сердце. И, конечно же, еще раз крепкого здоровья от всех от нас. Вам приятного сегодня просмотра и вечера, Лиль Васильевна, присаживайтесь. Большое спасибо. Бурные аплодисменты юбиляру. Спасибо, еще раз вас с праздником. Ну что, ребята, пусть все получится, пусть все свершится, и пусть у нас все мечты сбудутся с наступающим новым 2025 годом. Сегодня Дедушка Мороз назначил меня ведущей вашего концерта. Но хотелось бы узнать, вы все меня знаете? Да! А как меня зовут? Снегурочка! Правильно! Дед Мороз мне вручил вот такой замечательный музыкальный инструмент, с помощью которого на концерте будут звучать концертные номера пианистов детской школы искусств. Ребята, а кто знает, как называется этот инструмент? Правильно, ребята. И откроет наш концерт Валерий Степасюк. Давайте встретим его аплодисментами. Композитор Гречанинов Мазурка.
Друзья, мне кажется, Дед Мороз заблудился в вашей школе. Давайте позовем его, как в лесу. Дедушка Ау-Ау, это я тебя зову. Давайте, 3-4. Дедушка, ау-ау, это я тебя зову. Слышу, слышу. Иду, иду. Что-то дедушки как-то не хлопают. И где же ваши аплодисменты? Ваш милый Дедушка Мороз для вас в мешке подарки вез. Да случай вышел с ним печальный. Они рассыпались случайно. И он решил, что в этот год на праздник к вам не придет. Дедушка Мороз, что ты такое говоришь? Ой, что-то я сценарий перепутал, Снегурочка. Точно, точно. Я же хотел загадку всем загадать сегодня. Злой и страшный на лицо, смерть запрятал он в яйцо. В царстве золотых вещей кто живет, живет? Точно, молодцы. Что-то странно, Дедушка Мороз. Ты что, с Кощеем дружишь? Да. Ой, нет, в смысле, нет. Я с ним не дружу, просто я другие стихи сегодня не выучил. И вообще, вы знаете, какие-то вы грустные сидите. Я хочу с вами потанцевать. Можно? Нет. Тогда я для вас танцую, а вы мне поаплодируйте. Давай, маэстро, музыку! Я разошелся. Снегурочка, помоги Дедушке Морозу! Друзья, так это не Дед Мороз, это Кощей Бессмертный. Как это? Ой! Шляпку свою маленькую потерял. Ну ладно, ну что, ну подумаешь, да. Я Кощей Бессмертный. И что теперь? Мне нельзя к вам на праздник прийти, что ли? А ты обещаешь, что не будешь никаких пакостей творить? Да, обещаю. Я ничего не буду плохого творить никогда. Ну хорошо, в таком случае следующий музыкальный номер тебе безусловно понравится. А почему ты так решила? А с того, что под это произведение можно танцевать, ведь это вальс композитора Майка Пара, и исполнит его Полина Маркова. Встречайте! Девочка, как здорово она сыграла на инструменте. Тебе правда нравится? Конечно, безумно нравится. Да. Слушайте, ну правда. Ой, какая у вас хорошая там, как она там, это школа, да? Школа искусств. Слушайте, а мне, кстати, тоже захотелось сегодня безумно чего-то поделать на вашем концерте, да, поприсутствовать хотя бы можно? Как думаете, можно? Можно, он же ничего протворить не будет, обещал. Да, но я, знаешь, это, Снегурочка, а что это у тебя такое вот это вот в руке? Это колокольчик. А для чего он нужен? Ты, вот когда девочка играла, ты там что-то попрякала, зачем? На нашем концерте есть правило играть на рояле только после того, как зазвенит колокольчик. О, а если с этим колокольчиком что-нибудь случится, и он потеряется, что будет? Так
Тогда концерт не состоится, и мы не услышим, как играют ребята. Какая прелесть! А, в смысле, нет. Как жалко, слушай, так. Я надеюсь, ничего с ним не прослучится. Но можно, можно я один раз только позвоню в него и все. Можно? Ой, Кощей, меня Дед Мороз назначил. Ах, ты еще и жать на говядину? Ага, тогда я ухожу. Нет, ты куда? А я так это ножки решила размять просто, да. Ну, один разочек позвоню и все, правда, зуб даю. Ребят, можно? Наталья Николаевна любимого мне разрешила, да, она махнула только что рукой, видите, вот разрешила. Директор разрешает, ты чего это? Давайте один разочек, один. Да. Кощей. Так, что там? Там как-то поставили, да, вообще? Уважаемая публика! Специально для вас играет песенку-чудесенку про драную кошку и блохастого пса. Радостный, прирадостный, ну просто ржачный ансамбль спортивной школки! Кощей, ты все напутал. На сцене фортепианный дуэт Фатима и Зухра Мамадалиевы, которые исполнят произведение композитора Прима. Пой, пой, пой. И только в конце звенит колокольчик. Понял. Все, давайте, девочки, играй. Еще один музыкальный подарок нам дарит Алиса Богданова. Игнатьев, Ослик и А. Звени. Ой, колокольчик, давай, дорогая, мы с тобой. Молодец! Ой, слушай, Снегурочка, ты знаешь, что-то я смотрю на это ваше все безобразие, концерт на ваш, на этот, и мне кажется, надо добавить в него немного этой изюминки. Да, давайте потанцуем. Но ведь сегодня концерт фортепианной музыки, и мне кажется, будут неуместны твои танцы. Спокойствие, только спокойствие. На дворе 21 век, поэтому надо быть современнее. Детки, милые детки, отгадайте-ка загадку. Песню знает весь народ, название простое, ты пчела, я... Вот видишь, какие современные дети, вам Майкопары, Рахманиновы, вот они что знают. Поэтому сегодня мы с вами будем танцевать под современный шлягер. Итак, ну смотрите, я знаю, что вы все трудяги. Вы все ходите в школу, правильно? Вы все ходите еще в школу искусства эту, правильно? Вот, уроков куча, правильно? Так получается, вы настоящие пчелы, вы трудяги, правильно? Правильно. Поэтому мы с вами сегодня разучим движение. Вставайте со стульчиков, вставайте, давайте прям, да, возле стульчиков. Будем с вами танцевать. Движения очень простые. Ты пчела, показываем двумя руками. И я пчеловод. На себя, да. И все мы любим мед. Бочки, да, так покрутили, да. Ты пчела, я пчеловод, а мы любим мед. А потом, что там по словам-то было? А нам повезет, с тобой повезет. Будем топать и хлопать. Раз, два, три, четыре. Супер. Потом повторим
повторим еще разочек, а потом пятерки все хотите? Пятерка раз, вверх, пятерка два, и поворачивать на себя. Кому? Мне. Пятерка, пятерка, мне. Запомнили? Супер. А теперь делаем все это под музыку. Снегурка, давай в тренд с нами, вступай уже. Мы просто пчелы. Мы просто пчелы. На все готовы. На все готовы. Ну что, много пятерок получилось? Спасибо, Кощей, отличный танец получился. Правильно, конечно, отлично. Я и сам это отличник был когда-то давно. 500 лет назад, я уже не помню, как это было. Так, ну что, ой, слушай, что-то у меня в ухе, ой, или в этом, в каком-то ухе у меня жужжит. В каком ухе у меня жужжит? В левом? А, вот и не угадала. У меня жужжит в обоих ухах, представляешь? Кощей, тебе показалось, это не жужжат, а готовятся к выступлению Ахсана Мусалаева. Встречаем аплодисментами. Гила, танец и груши. Я все помню. Давай, дорогая, мы с тобой. Красавица! Молодец! И еще один музыкальный подарок нам дарит Пелагея Масленникова. Коровицын Емеля едет на печи. Ну, всем на загляденье. Слушайте, что-то я понял, это самое. Мне кажется, я понял свое призвание в жизни. Я хочу тоже играть на этом, как оно, тропикано на этом. Вот. Фортепиано. Фортепиано? Да, у меня так как-то здесь вот так ноты ставят, да? Вот так? Но открою секрет, Кощей. А. Петь и играть на фортепиано очень сложно. Нужно ходить на уроки в школу искусств и делать домашнее задание. Что, реально? Конечно. Да мне кажется, это проще простого. Смотрите. Так раз, заходишь, плюхаешься на табуретку. А, не, вот так же делают. Плюхаешься на табуретку, пододвинулся, нога на ногу, и потом начинаешь брякать там. Хрям, прям, прям. Правильно? Нет! Неправильно? Нет! Странно, а как правильно-то? А давайте-ка я попробую сейчас сыграть что-нибудь. Так. Давай, объявляй это мой
коронный номер. Егорочка, объявляй меня. А как объявлять? Темнота! Совсем ничего не знает. Учись, как надо объявлять сказочные герои. Выступает лауреат конкурсов. Народный артист 9-го царства государства Кощей Батькович Бессмертный. Как там музыку написал кто-то, слова не помню. Ну, позвони в колокольчик хоть перед... Ну, Да, на, держи, точно. Колокольчик-то позвони. Давай. Давай. Поехали. А что это за песня? Темнота. Это маленькой елочки холодно зимой было. Да? Понравилось вам? Вот это ты, Кощей, быстро научился играть. Конечно. Вот только эту музыку написал не кто-то, а композитор Михаил Красев. Ты знаешь, очень хороший композитор. Такой шлягер написал, мне прям понравилось. А Снегурка, ты знаешь, я еще это по графику-то вспомнил. Мне же надо сегодня, вот прям по графику над златом чахнуть еще. Да. Поэтому давай, я последний раз этот колокольчик-то позвоню и уже пойду, ладно? Давай, объявляй. На сцене фортепианный дуэт Никола Женицына и Анастасия Коровина, композитор Торопов, марш гномов. Все. Как с вами было хорошо, я пошел над златом чахнуть. Девочки. Ребят, как вы уже заметили, у меня Кощей украл колокольчик, убежал. Но это же не проблема, мы же находимся в необычной школе, а в школе искусств. Все ребята здесь очень талантливые, поэтому мне понадобится ваша помощь. Вы же мне поможете? Значит так, сейчас вы все будете изображать колокольчик. Одна сторона зала будет говорить «дзынь», а вторая «дили-дилинь». Так, порепетируем? Какие вы молодцы! Итак, дорогие друзья, сейчас для вас прозвучит произведение Петерсона «Марш гусей». И так исполняет Яромир Ахмедов. Итак, молодцы, так задорно изобразили колокольчик. Давайте еще раз попробуем. На сцене Елена Ковалева, Остен, хоровод фей. Итак. Дзынь,
Что-то мне не нравится ваше делин-делин. Давайте еще раз. Ну, уже лучше. Итак, на сцене фортепианный дуэт Кирилл Горжевский и Никола Женицына. Гаврилин «Шествие солдатиков». Колокольчик. Ну опять делин-делин. Родители, помогаем. Еще раз. Молодцы. А наш замечательный концерт продолжает грузинская лезгинка композитора Аракашвили, а исполнит ее Софья Панинышна. Для вас сыграла Панинышева Софья. И еще один музыкальный подарок вам дарит Иван Грищенко, Грик Кобаль.
А продолжает нашу декабрьскую метель Анжела Сухаревич. Сибелиус. Этюд. Друзья мои, мне кажется, что пора бы уже и дедушке появиться на нашем празднике-то. Давайте попробуем его еще раз позвать. Кричим: Дед Мороз! Еще раз. Дед Слышу, слышу, иду, иду, похлопайте мне. Вот настал веселья час. Очень рад я видеть вас. Пусть опять ведут метели, все вы на год повзрослели. Поздравляю с Новым годом. Будьте счастливы, здоровы! Здравствуй, Дедушка Мороз! Мы тебя так долго ждали. У нас в гостях уже и Кощей побывал. Он обещал не пакостить. Но взял и наврал, и украл наш колокольчик. Да ты что, внученька? Ой, видел я этого проказника, видел. Поймал я его и отобрал у него колокольчик. А в наказание, конечно же, я его заморозил, чтобы он больше не пакостил. Пускай сосулькой посидит, а весной-то и растает. Так что колокольчик в надежных руках. На сцене Андрей Солошенко. Грик. Свадебный день в Трольхаугене. Встречаем!
пожалуйста, закрыть крышку рояля? Конечно, конечно, помогу. И еще один творческий подарок всем зрителям и тебе, Дедушка Мороз. Карина Мухаметова, композитор Лобов, по улице Мостовой, иллюстратор Алена Александровна Дайнека. Ой, друзья, слушайте, ну какой замечательный вы сегодня концерт подарили нам, всем на загляденье. Но Дедушка Мороз и Снегурочка, в долгу мы перед вами не останемся. Те, кто сегодня принял участие в этом концерте, мы хотим вас поощрить и подарить небольшие подарочки. Ну а остальные, кто тоже так же занимается в школе, но еще на концерте не участвовал, вам на будущее знайте, если будете принимать участие в таких концертах, Дедушка Мороз и вам будет дарить подарочки. Поэтому это чтобы вас стимулировать. Ну что ж, подарок вручается Яромиру Ахмедханову от копик Снегурочки, Алисе Богдановой. Также награждается Кирилл Горжевский. Иван Грищенко. Передадим обязательно Елена Ковалева. Анастасия Коровина. Ника Ложеницына. Зухра Мамадалиева. Ее сестренка Фатима Мамадалиева. Алина Маркова. Пелагея Масленникова. Оксана Мусалаева. Карина Мухаметова. Софья Паненышева. Андрей Сташенко. Валерий Степасюк. И Анжела Сухаревич. Друзья мои, ну, концерт-то получился знатный. А вот мою любимую песенку мы с вами сегодня так и не исполнили. А мы тебя ждали, дедушка. Конечно. А где у нас педагог, концертмейстер, пианист? Давайте поаплодируем нашей хорошей красавице. Она нам сегодня сыграет мою любимую песенку. Но а под эту песенку что нужно делать? А еще водить хороводы. Поэтому конфетки поставьте на стульчики. Выходите, ребятишки, ко мне. Будем с вами петь и водить хоровод новогодний. Как же без этого? Давайте за руки возьмемся. Только широкий хоровод, чтобы получился у нас. Ну что, готовы? Да! Поехали! Пойдем в правую сторону. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная,
другую сторону. Метель ей пела песенку, спи, елочка, бай-бай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. И вот она нарядная на праздник нам пришла. И много-много радости детишкам принесла. И много-много радости детишкам принесла. Аплодисменты елочки! Спасибо большое нашему замечательному аккомпаниатору. Похлопайте, друзья мои. А теперь шире-шире сделайте еще хоровод. Самый-самый максимальный широкий. Вы к нам сейчас с прохода освободите, взрослые, уйдите с прохода все. Да, вы тоже, ребятишки, освободите. К нам сейчас придет еще один гость, который также спешил к вам на праздник. Да, как вы думаете, кто это, не знаете? Кощей! Да я же его заморозил. Как же он придет-то, вы что? Ну, да нет же! В лесу живет такой, зимой он еще спит. Кто это? Да! Мишка Косолапый. Он же, друзья мои, специально для вашего праздника решил проснуться и прийти вас поздравить. А ну-ка давайте, встречайте его бурными аплодисментами! Я супер Мишка, я очень крутой. А ну-ка вместе станцуй со мной. Дарю вам счастье, улыбки, смех. Пусть будет праздник прекрасный всех. Я так классный, яркий день, станцевать совсем не лень. Повторяйте за Мишкой движения! Зажигай, прыгай, прыгай высоко. Мы подружимся легко, будем вместе Высоко прыгаем, прыгаем! все любят. Выше, выше! Милошка, ну что за мимимишка? Прикольный этот Мишка, настроение просто класс. Праздник здоровский у нас, скорее улыбка, это не указ. А теперь идем к Мишке, обнимаем его! Я супер Мишка, И обратно разошлись! вместе станцуй со мной. Прыгаем высоко! Покажем класс, я всю округу зажжем сейчас. Я супер Мишка, я очень крутой. А ну-ка вместе станцуй со мной. Дарю вам счастье, улыбки, смех. Пусть будет праздник прекрасней всех. Ой, ушко, Мишке почешите! Ушко чешется у него! А теперь хвостик, Мишка! И ручки вверх подняли, прыгаем и хлопаем! Супер Мишка, я очень крутой. А ну-ка вместе станцуй со мной. Давай смелее покажем класс на всю округу. А теперь танцуем в присядочку! Опа! Очень крутой. А ну-ка вместе станцуй со мной. Пушистый хвостик за мной спят. Ваш праздник круче я сделала. Желаю счастья, любви, добра. Все будет классно, танцую рай. Пусть настроение взлетает вверх. Вы просто супер, круче всех. Ой, друзья мои, а Мишка-то любит танцевать ламбаду. А ну-ка давайте паровозиком становитесь за ним друг за дружком. Кто-то за хвостик, остальные друг за другом. Змейку делаем новогоднюю. И пошел гулять паровозик. Поехали! Новогодняя змейка поехала! А теперь правой рукой помогали родителям и движемся дальше!
молодцы! Оставайтесь такими же старательными, такими же волшебными. Ой, друзья мои, слушайте, Мишка, а ну-ка иди сюда. Вставай на ступеньку вот сюда. Я ж забыл, я ж хотел еще вам сегодня показать один волшебный фокус. Вы фокусы любите? Да. Правда? Ой, сейчас я вам покажу фокус. Так, Снегурочка, помогай. Держи стаканчик. Друзья мои, а вы в снежки любите играть? Правда? А вы умеете делать снежинки из бумаги? Умеете? Смотрите, у меня есть вот такая салфеточка. Я никогда не делал снежинки из бумаги. Всегда их делаю из снега. А сегодня ради вашего праздника я попробую сделать снежиночку. Ну-ка, смотрите-ка. Ну-ка, вот так вот сделаем. Правильно я делаю, нет? Да. Так? По-моему, надо дырочки сделать. Вот так. Вот так еще. И вот так сделать. Ой, наверное, еще надо в центре тоже сделать. Ну-ка, попробуем. Так. Как вы думаете, получится или нет? Получится? Давайте посмотрим. Аккуратно, Мишку не трогайте. Смотрите, получилось? Почему это? Ну, какая-то она мятая получилась, правда? Какая-то мятая. А давайте-ка мы сейчас попробуем эту снежинку окунуть в ледяную воду. И, быть может, она превратится в настоящий новогодний снег. Вы не испугаетесь? Нет! А ну-ка! Никого не заморозил? Нет? Ну а сейчас с помощью веера, я думаю, здесь появятся новогодние снежинки. А ну-ка, ручки высоко подставляйте и ловите снежиночки! Ну что, снежиночки поймали? Это значит, что все ваши желания непременно исполнятся. Я вам этого искренне желаю. Ну что, друзья мои, огромное спасибо вам за такой чудесный праздник. Давайте на прощание все вместе сфотографируемся и с Мишкой чудесным!